Стихи рождаются, как дети, и каждый выстрадан душой. Не быть творению сиротой, покуда есть еще поэты. Поэт, он слышит смех и плач во всей эпохе мироздания. Он сам рожден для созидания, открыт, порывист и горяч. И боль живого существа ему знакома и понятна. Не тот поэт, что пишет складно, а тот, в ком мечется душа.